Как обманывает в недвижимости? Перед началом видео ты сказал, что там целый тройничок, обманывает все, да? Давай в этом видео дадим людям ценную информацию и обезопасим их, да? Ответим на вопрос, что и как. Есть три стороны, которые действительно могут как-то одурачить друг друга. Первая — это продавец, вторая — это покупатель, ну и понятно, что третья — это риэлтор. В случае аренды это арендодатель и арендатор, в том числе могут как-то друг другу помешать жить. Мгм. Обсудим те кейсы, про которые мы знаем, и также ответим на вопросы зрителей, как этого избежать. Самый популярный вид мошенничества — это когда молодые ребята создают YouTube-канал, Мгм. потом 10 лет рассказывают всем, какие они эксперты, собирают задаток, залог какой-то за свои услуги и теряются в туман, Мгм. собрав там, не знаю, пару тысяч злотых. Вот примерно это самый популярный. А если говорить вот уже прям серьезно-серьезно, да, то, наверное, вот это как раз как ты можешь себя обезопасить, работая с какими-то публичными людьми, на самом деле, у которых их репутация там выстраивалась годами и стоила им огромного количества денег, вряд ли они будут даже за большой чек жертвовать вот этой всей историей. Потому что, скорее всего, то, что они заинвестировали там в себя или в свою работу, стоит намного больше. Поэтому, наверное, последние пару лет все говорят про важность публичности, потому что, чтобы стать публичным, это, во-первых, недешево, во-вторых, наверное, бессмысленно, если ты не хочешь делать работу хорошо. Ну, потому что достаточно один раз обосраться, и все 10 лет следующие все будут только про это и помнить, на самом деле. Первый и, наверное, самый популярный вид мошенничества — это когда мошенник снимает квартиру, которая посуточно сдается, говорит, что он владелец. Чаще всего эту квартиру сдают в аренду. Ты приходишь, тебя очень быстро пушат, потому что квартира классная, и стоит дешево. И Мгм. тебя пушат, что у тебя там 10 человек в очереди. И вот или ты сейчас принимаешь решение, или идешь дальше. И создается впечатление такой срочности, что ты должен заплатить залог прямо сейчас. То есть на Мгм. тебя сразу же и договор с тобой подписывают, и ключи тебе оставляют, но ты должен заплатить прямо сейчас, потому что следующий заберет эту квартиру. И у тебя такое впечатление, что да, потому что она действительно классная, эта квартира. Тут что важно, а, тебе не показывают там свои документы. То есть так все обыгрывает, что у тебя даже нету времени подумать, вообще проверить, а владелец это или нет. Мгм. И на самом деле люди на это попадаются. И люди, и даже неопытные риэлтора тоже на это попадаются. А, Да, а какие документы нужно проверять? Ксянгу вичисту или что? Куда Да, смотреть? конечно. То есть в идеале księga вieczysta при аренде ее достаточно, чтобы убедиться, что перед тобой владелец. Мгм. То есть Потому ты, что ты физически берешь документ владельца документ сверяешь владельца, с księgой. смотришь, кто там написан, имя, фамилия, там, номер песель, и сопоставляешь с онлайн-документом Księgi Wieczystej, Да. да? И если владелец отказывается тебе давать номер этой księgi, даже можно попросить риэлтора, чтобы он купил номер этой księgi. Там есть разные сервисы, оно дорого не стоит, до 50 злотых. Важно, чтобы ты нашел все-таки эту księgу и все равно увидел документ владельца. Мгм. Если он отказывается давать свой документ или номер księgi, скорее всего, перед тобой мошенник. Да, и Księga, еще раз простыми словами, это что? Кадастровый реестр, что-то вот такое Да. аналогичное в БТИ есть, да, и он в онлайне, можно в любой момент проверить, и они открыты. То есть, зная номер księgi, ты можешь открыть это бесплатно на государственном сайте. Эту ссылку, Окей, я думаю, даже понял. можно оставить, Да, оставим ссылочку. чтобы люди посмотрели. Второй момент, сюда же, в эту же аренду, да и в целом, ну, при покупке просто нотариус не допустит, но при аренде договор аренды должны подписать все собственники. Если у квартиры несколько собственников, а подписывает только один, то этот договор является недействительным. Мгм. И чаще всего такой вид мошенничества происходит по незнанию законов, не то чтобы специально тебя хотели как-то обмануть, просто сами владельцы не знали, что нужно подписать, что все должны подписать, или если Мгм. человека нету, от него должна быть доверенность на подпись, да, потому что такой договор, он является недействительным, и по факту тебя в любой момент могут просто попросить оттуда уйти, и у тебя вообще нету никаких гарантий, вообще ничего, чтобы позволяло тебе остаться в этой квартире. Я даже знаю, есть проблемы во время прописки. То есть ты приходишь в Урząd Miasta, хочешь сделать прописку за молдавание, да, это в Мгм. Польше называется, и они тоже это проверяют. И у меня есть знакомый, которому отказали. Потому что сказали, что здесь там в договоре два человека, а подпись от одного человека стоит. Мгм. И когда ты объясняешь им, то вот есть доверенность, есть то все, то есть очень туго, зависит от инспектора, вообще пропишут тебя потом или Мгм. нет.
То есть лучше иметь, инсайт в чем? Лучше иметь все подписи всех собственников. Не лучше, а обязательно. Обязательно иметь, Обязательно, да, да. да, да, да. Ну, потому что Окей. договор недействителен на самом деле. По доверенности можно. Это окей. Это полностью законно. И у нотариус подпишет такой договор, если нужно подписывать. Это нормальная история. Я к тому, что если вдруг тебя хотят выселить, то у тебя даже нету официального нормального договора, потому что он не подписан всеми сторонами. Отлично, вы досмотрели до этого момента, значит, вам действительно интересна недвижимость в Польше. Поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал и внизу под видео напишите комментарий. А если вам интересна профессиональная помощь в покупке, продаже или аренде недвижимости в Польше, вы можете обратиться к нам. Внизу под видео вы найдете все ссылки. И продолжаем смотреть выпуск. И давай, чтобы далеко от аренды не убегать, тоже, слушай, лет 10, это я только приехал 10 лет назад, я уже это видел, Мгм. этот вид мошенничества — дистанционная резервация. То есть чаще всего в этих объявлениях, там тоже классное объявление, классная цена. Чаще всего нету номера телефона, или по этому номеру ты никогда никуда не дозвонишься. Есть имейл, по которому ты общаешься, и владелец всегда за границей. В Или что-то в этом Англии, в роде, да, Америке. что-то такое. И он говорит: да, я приеду через неделю-две. Он, ну, спрашивает, конечно, когда тебе нужна квартира и так дальше. В общем, он так все делает, обставляет, что он может за тобой оставить эту квартиру, просто закинь там 300, 500, 1000 злотых, хоть что-то, да, чтобы квартира дальше была твоя. Ну и понятно, что на этом контакт обрывается. Это, кстати, вот про дистанционную по мейлу. Это все, кто снимал квартиру, тебе про это расскажут. А теперь история от моего родного брата из Киева. Это устная резервация по телефону. Точно такая же история. Квартиру за тобой придержат, квартира классная, все. Делает это риэлтор, не владелец. Риэлтор сдает. И этот же риэлтор по телефону с тобой общается. И даже слышно звук клацания клавиш ноутбука, ну, клавиатуры. Мгм. То есть он спрашивает твое имя, тук-тук-тук, фамилия, тук-тук-тук, вот это все. Все проговаривает, ты скидываешь официальный какой-то там по какому-то инвойсу залог, Мгм. и понятно, что после этого люди опять теряются. То есть дистанционно резервировать квартиру достаточно сложно. Если у тебя хороший риэлтор, это можно сделать, потому что риэлтор на месте проверит все данные владельца. Как себя обезопасить? Хороший вопрос. Это запросить у владельца, опять же, все его данные, Мгм. номер кщенги вот этой же ветчистой, да, то есть фото паспорта и так дальше. В идеале даже по видеосвязи с ним созвониться, чтобы посмотреть, что человек на паспорте — это тот, который с тобой Да, а общается. это не документы, которые он украл просто как-то или Да, завладел, да, да. да? Или у него просто какие-то фотки там какой-то Такое квартиры. тоже может быть. Ну, обычно мошенники же так сильно не заморачиваются, чтобы прям на этого владельца найти еще и Документы. Ну квартиру, и да, да, да. кщенгу ветчисту. Это Да. прям будет сложно. Но в целом такое тоже может быть, поэтому видеозвонок или попроси друга, чтобы сам пошел ножками эту квартиру посмотрел вживую, если владелец в стране, да, пускай покажет. Или если не в стране, тогда по видеосвязи. Давай перейдем к покупке. Есть классный вопрос. Как ты думаешь, можно ли продать одну и ту же квартиру несколько раз? Ну, мне кажется, при желании, да. Ну, одновременно, особенно если это делать Мгм. как-то, взять со всех деньги. На самом деле ее даже официально можно продать несколько раз. Как это Мгм. происходит? При покупке квартиры у нотариуса нотариус обязан внести сразу после процесса данные в эту же кщенгу ветчисту. Там не будет написано, кто, что и как купил. Эта информация появляется через месяц, через два, через полгода, по-разному. Но будет сразу обозначаться время внесения изменений. То есть ты можешь зайти в кщенгу ветчисту, посмотреть, что да, действительно, там уже какие-то изменения есть, Но и ты не они видишь, были час какие. назад. Ты не видишь, какие, но час Окей. назад. Окей. Это уже должно тебя насторожить. Так вот, множество нотариусов, кто-то специально, если это цель прям обмануть кого-то, да, а кто-то не специально. Он может не внести эти изменения сразу, куда-то Мгм. побежать, забыть еще что-то, сделать это вечером или на следующий день. Они могут не проверить сразу перед покупкой то, что час назад другой нотариус вносил изменения. Ну, в общем. То есть тут, Мгм. знаешь, сложно это провернуть, если особенно ты попадешься на адекватного, нормального нотариуса. Но если это твой нотариус, гипотетически, действительно, все такие не сильно ответственные, да, то эту квартиру можешь продать несколько раз. Мгм. И тут как бы есть правило, знаешь, такое, кто последний, тот и папа. Тут работает все наоборот. Кто первый, того и квартира. Все Мгм. следующие покупатели, к сожалению,
будут искать продавца в полиции, если так произойдет. То есть такое тоже может быть на самом деле. Конечно, есть важные факторы, которые тоже нужно соблюдать. Но если ты в сговоре с нотариусом, или если ты нотариус, у тебя задача собрать много денег, где-то потеряться, то такое тоже можно сделать. А есть еще история, когда человек хотел купить квартиру с прицепом. Давай так ее называть. Этим поделился уже наш знакомый риэлтор. В чем заключается история? Квартира продавалась по очень хорошей цене. Решение нужно было принимать быстро, но только после анализа документов, которые владельцы не сильно хотели показывать изначально, только после анализа очень такого полноценного документов оказалось, что на содержании к этой квартире привязана старая бабушка, ну какая-то их бабушка, а может и не их, там на самом деле это не столь важно. Есть такая форма покупки недвижимости, когда тебе продают недвижимость дешевле, но ты должен содержать до конца дней человека или людей, которые к этой квартире будут привязаны. А что значит содержать? Это как? Это значит, что обеспечивать их всем, что им необходимо для жизнедеятельности, А то есть, кормить их. если она скажет, ну, мне надо поехать срочно там в Испанию на Не, ну отдых. что-то адекватное должно быть. То есть в плане базовой потребности ты должен обеспечивать этому человеку. Окей, И он интересно. должен там жить, он за эту квартиру не платит, ни коммуналку, ничего. То есть в целом он там проживает. Понятно, что типа какие-то дополнительные расходы, это обычно сам человек за себя несет. Тут ты же понимаешь, что это посторонний человек Ну да. максимально. Он может тебе портить нервы тоже максимально каждый день. И к тому, что покупая такую квартиру, можно сильно встрять. Есть истории, где эти люди, они переживали еще тех, кто купил квартиру. То есть, ну, если там бабушка проблемная, она будет жить все 150 лет, да. Но в целом самый большой подвох в чем? Бабушка дарит свою квартиру, допустим, тебе, Стас, да, ты за это должен ее содержать. Или она продает тебе с большим дисконтом эту квартиру, ты за это должен ее содержать. И она вписана в эту квартиру, это как в «Пиратах Карибского моря», это часть корабля, то есть ее нереально оттуда никак никуда уже до конца ее дней выписать. И смотри, она тебе дарит эту квартиру, и ты решаешь эту квартиру перепродать кому-то, да, мне, например. И я ее покупаю с этой бабушкой. А в чем прикол? Это бабушка, которая подарила тебе квартиру. В идеале рассматривать кейс, где она тебе подарила эту квартиру. Она может отозвать дарение. И она такая, а я уже не хочу никому ее дарить, я хочу сама дальше в этой квартире жить. И я иду нахер в этой истории просто с манатками. А я тебе деньги заплатил. Не, а если она отзывает дарение у меня, она же у меня его отзывает, то я в этом случае иду нахер? Ну ты же уже продал эту квартиру, она уже не твоя. Ну А да. бабушка привязана Ко мне. Ко мне уже. Ну была к тебе, окей. Да. И все, бабушка говорит, все. А кто вообще этим, есть ли люди, кто реально этим занимается, этими бабушками, этим всем бредом? И смотри, как бы я тебе говорю риски, которые есть. То есть мы эту квартиру не покупали, потому что там была эта бабушка. То есть это история как бы из народа. Законодательно в Польше есть такой же инструментарий, где тебе могут подарить квартиру взамен на обещание обеспечивать кого-то. Я правильно понимаю? Да. Очень важно проверять квартиру на предмет долгов по коммуналке, на предмет того, чтобы там не были какие-то прописанные люди непонятные, на предмет того, чтобы там не велась бизнес-деятельность, потому что потом это тебе будет доставлять огромнейший дискомфорт или даже какие-то финансовые расходы при пользовании этой квартирой. А инструментарий есть, да, чтобы проверить именно коммунальные задолженности? Да, конечно. То есть есть какой-то инструментарий, который... Это не секрет, самое главное. Это тебе нужно пойти ножками в ЖК этого дома, ЖКХ, и запросить там всю информацию. По этому. Да, и просто из-за рода тебя могут послать нахер. Да? Тут просто надо как-то уметь договариваться, или бери риэлтора для этих целей, который без этой справки тебе не разрешит просто держать тебя руками, да, или иди как-то договорись, или убеди продавца, чтобы он тебе предоставил там вот такой вот список вот этих документов, что точно все чисто. Окей, понятно. Но обманывают обычно не только лендлорды или не только там продавцы квартир, покупатели, арендаторы тоже умудряются на самом деле как-то людей обмануть. Мы столкнулись с кейсом, это было месяц назад. Очень обеспеченная, очень красивая девушка с аватаркой, которую сгенерировал АИ, хотела купить дом тут для себя, она с Франции, за 10 миллионов злотых. Вот. Понятно, что пару домов мы ей предложили, но потом оказалось, что она уже вот-вот готова прилетать,
но у нее что-то там со счетом, ей нужно было, то есть даже не пару домов, по-моему, даже ходили, что там показывали, ну, понимаешь, то есть провелась большая работа. То есть физически она была рядом с вами, вы ей показывали? Не-не-не, все было дистанционно, по окей. видеосвязи, то есть там, ну, что-то ей находилось, прозванивалось, там ходили Какая-то риэлторы, работа была показывали, да, много работы было проведено. Когда вот уже месяц проходит, и ты уже считаешь, она уже все, она хочет, она уже выбрала, она уже прилетает, смотрит и забирает, у нее уже все деньги есть и так далее, и так далее. А у нее еще был, я с ней общался лично даже, у нее был индусский акцент, не знаю откуда. В чем штука? На английском? Да, на английском, потому что она Мгм. по-польски не говорит, а я не говорю по-французски. Так окей. вышло. Я думал, просто интересно, может, ты общался с девушкой, которая говорит на русском с индийским акцентом. Прикол в том, что ты уже в голове считаешь сотни тысяч злотых комиссии, Да, да? да. Ты уже знаешь, куда их потратишь. Но Но она говорит, что у нее что-то со счетом, или что-то с билетом, или что-то еще. Вот такие вот моменты, ну, типа, кинь там 1000, 2, 3 тысячи, чтобы она себе вот это оплатила. Вы уже друзья, вы с ней много времени общались, вы уже, ну, понимаешь, да? Она же так не только с риэлтором, она же так и с продавцом в том числе может общаться, да? То есть вот просто помоги мне условно там вылететь или что, ну, короче, какой-то нюанс такой, да? Или у меня деньги уже все в Польше, а французский счет заблокировали. Ну, в общем, причин у них бывает много. На пару тысяч злотых ты можешь встрять, потому что ты уже себе там заработал сотни тысяч. Ну, что такое пару тысяч злотых по сравнению с финальной прибылью, особенно от человека, которого ты уже так давно знаешь и так много работы вы вместе сделали. Понимаешь, да? понял. Есть очень интересный момент в Варшаве. На Кинофемина есть ряд пассажей, которые сдаются в аренду. Владелец одного из них поделился с нами классным опытом. Арендаторы платят не всю сумму аренды, а половину. И владелец недополучает ровно половину. Он с ними судится уже Мгм. лет 5. Но суд постоянно оправдывает арендаторов. Потому что арендаторы говорят, тут у нас плохое место, нам всунули это плохое место, потому что не все показывает, не весь уторг, да, вот мы там еле-еле выплачиваем аренду, при этом как бы нам не еще ее выплачивать, да, при этом, ну мы же платим сколько можем. И суд оправдывает арендаторов, потому что те же не выплачивают прям всю сумму, они выплачивают ровно половину, им это выгодно. Уже 5 лет как бы владелец не может выгнать их, Мгм. а чтобы там Со своей подаваться коммерческой со недвижимостью, своей да? коммерческой недвижимости, да-да-да, потому что А договор он с ними не может развязать? на самом деле такие договора заключаются На 5 на лет? долгосрок, там 5, 10, 15, 20 лет. Без адекватной причины ты не можешь разорвать договор. То есть он хочет разорвать, но те оттуда не выезжают, говорят, ну мы же платим, Понятно. понимаешь? Необычно, да. Это Да. необычно, не рекомендую так делать. Проблема в том, что у самого владельца нету каких-то там больших сбережений денег, чтобы начать полноценный юридический судовой процесс там в каком-то верховном суде. То есть это начинается от 70 тысяч злотых, которых... И на самом деле владелец же ходит, одалживает эти деньги, лишь бы уже как-то с ними распрощаться, с этими восточными друзьями. Еще поделился один владелец квартиры, который рассказал, как его арендатор постоянно портил что-то в квартире из техники, пробил трубу, там еще что-то, лишь бы платить меньше за аренду. То есть он по какой-то причине не мог заплатить всю сумму, он испортил имущество, сказал, ну смотри, это не работает. Или там, у меня там трубу прорвало, вещи затопило, я, короче, платить все не буду. Вот это еще один такой вид недобросовестности, мошенничества, к сожалению, где владельцы квартир могут пострадать при этом. Давай еще расскажем про квартиру, про аренду с детьми, если ты владелец квартиры и Мгм. сдал в аренду без умовы оказиональной. Детей нельзя выселить. Слушай, умова оказиональная — это такая, на самом деле, фикция большая, потому что она противоречит Конституции. Придумали люди умову оказиональную, типа, чтобы выгнать тебя, если ты не можешь платить. Но по-хорошему, если ссылаться на Конституцию, ты можешь владельцу сказать, да, я подписал оказиональную, но пошел нахер, я тут дальше буду жить. По-хорошему и с детьми, и без детей тебя выгнать нельзя в Польшу. Ты можешь тут быть официально окупасом на самом деле. Просто из-за того, что ты не знал про это, и ты подписал оказионалку, ты думаешь, что тебя могут выгнать. Приходит владелец, если ты не платишь, говорит, пошли нахер, и ты такой, ну да, я же подписал оказионалку, я иду нахер. Да, Ну нет, ты можешь сказать, нет, я тут остаюсь, и тебя выгнать не могут. Особенно не могут выгнать, если температура ниже 11 градусов, то есть в отопительный сезон. Мгм. Особенно не могут выгнать, если у тебя еще и дети несовершеннолетние. То есть по закону их нельзя оставлять
на улице, ты можешь попросить у администрации города, чтобы им нашли альтернативное жилье. Но администрация города где-то через года 3 что-то да и найдет. И условия должны быть не хуже, чем те, в которых они жили. И существует ли способ обезопаситься как-то, если ты владелец недвижимости? Вот это когда ты внушаешь арендатору, что по казиналке его могут выгнать, а он это не проверял, он этого не знал. Есть владельцы, которые сдают не полностью квартиру, оставляют за собой какую-то комнату, ванную, 2 квадратных метра, на которых они могут жить. И да, официально они там могут жить, пользоваться, и они могут зайти в эту квартиру Ага. и испортить жизнь арендаторам настолько, что те просто выедут, да. То есть арендаторы не могут там условно замки поменять. Но опять же, мы, с другой стороны, не рекомендуем подписывать такие договора. Ты бы хотел, чтобы владелец в любой момент мог заходить в твою квартиру, Ну потому да. что у него есть там 2 квадратных метра. То есть особенно если ты девушка, особенно если у тебя есть дети. Типа лучше, конечно, такое тоже не подписывать, не соглашаться. Нет какого-то компромисса на самом деле. Мгм. То есть поэтому не сдают квартиры всем подряд. То есть всегда владелец лучше будет месяц-два дольше сдавать, но выберет адекватного какого-то арендатора. Мгм. Даже будучи готовым потерять за эти 2 месяца условных там 10 000 злотых, Мгм. которые он бы заработал на аренде. Да, конечно. Но тоже адекватно выбрать это все равно гарантии нет. Потому что обычно неадекватные прикидываются максимально адекватными, правильно ж? В этом же ж суть. Ну да. Поэтому смотрят на историю выписки по карте, на зарплату и так далее, Карту чтобы, по быту поэтому чтобы просят. более-менее человек был какой-то адекват. Наши люди этого не понимают, особенно когда у них спрашивают зарплату, там показать зарплату, откуда деньги и так далее. То есть наши люди на это обижаются, и им сложно объяснить, да. Мгм. А поставь себя на место владельца. Что ему делать, если завтра ты не захочешь платить? Иногда действительно устраивают люди кастинги, какие-то собеседования. То есть это тоже бывает. Да, я был М. когда-то на кастинге в Кракове, как там Мгм. была очередь, живая очередь из людей, и я понял, что это кастинг. Я подошел и ушел. Я тоже на такой попадал, тоже человек 10 было, и каждый там, и поляки особенно, молодые все тоже мои ровесники были, там нам было по 20 лет, по 22, не знаю, по 21. И вот эти ребята, они, знаешь, выпрыгивали, ой, а как мне то нравится, а как мне то нравится. Ну, я сразу развернулся, типа, не моя история, но в целом такое тоже бывает, да. Да, ну, ощущение, как будто ты современный раб. Тебя, типа, как раба должны выбрать и дать возможность жить в этом сарае. Да, это последний, но немаловажный виновник. Первое, это взял предоплату за свои услуги и исчез. То есть это, наверное, самый Стандарт. типа, стандарт нашей фирме, Стандарт. нашей компании, только так. Есть риэлторы, которые, не имея объекта в своей оферте, в продаже, они договариваются с владельцем, что продадут по завышенной цене или сдадут в аренду по завышенной цене, чтобы вот как раз эта маржа, это была их комиссия на этой сделке, что в целом, мне кажется, очень-очень неправильно. И обычно человек, который вот, просто наглухо, там, слепо не верит в то, что происходит, да, он сам хотя бы перепроверит какие-то другие объявления или что-то еще. То есть от этого можно обезопаситься, но, к сожалению, такое тоже есть. Да. Мгм. Я бы сказал такую вещь с риэлторами. Это то, что некоторые стали брать оплату наперед за свои услуги. И, ну, то есть, типа, я вам буду искать квартиру там в аренду, либо на покупку, если вы заплатите мне 50% предоплаты от среднего чека. И это, в принципе, я понимаю их боль, и это справедливо, да. У тебя же тоже, как бы, как у клиента, нету гарантии, что будут поставлять нормальные квартиры, да, или тебя это устроит. А вдруг человек будет там раз в месяц тебе скидывать какую-то квартиру, а тебе надо заселиться в течение 2 дней. Вот, поэтому такая может быть еще обратная. Мы с этого года начали брать предоплату на аренде. Да. Именно вот когда человек ищет квартиру с нашей помощью. И скажу тебе почему, потому что Не, ну я понимаю, да, 5 почему. из 10 в процессе просто передумали там жить в Варшаве. Поехали в другой город или что-то еще. Да или сами нашли просто и все. Или через другого риэлтора. Или сами нашли, потому что, там такая же квартира, плюс-минус, просто там не нужно платить комиссию, да. Или друг выезжает, и так случилось. Причин очень много на самом деле. Или ожидали от Варшавы других вообще квартир, цен, или думали, что у агента будет что-то в 2 раза дешевле, чем все, что на рынке, да. К сожалению, вот такого не бывает. Такой квартиры в 2 раза дешевле тоже не бывает. Потому что владелец этой квартиры, тоже плюс-минус понимает,
что она должна стоить дороже. Мы так поэтому начали брать залог, смешную минимальную сумму, но она уже является каким-то, знаешь, там, каким триггером для людей, которые просто приходят Да, да. Не, ну так пообщаться. если у вас, как бы, если вы можете себе это позволить, то почему бы и нет, да? Брать, у вас есть лиды, клиенты на это, вы можете выбирать, то я бы на вашем месте также И делал. я бы не сказал, что у нас много клиентов, особенно по аренде. У нас очень мало клиентов, которые, даже не клиентов, а людей, которые, знаешь, пришли типа просто спросить, ну, а риэлтор для него там день, два, три, неделю что-то делает, да. Ну да. И вот за это, что он хотя бы что-то делает, ему хотя бы там на бензин останется. Вот примерно так. Я вообще Окей. думаю, мне кажется, наоборот, это должно быть нормальной практикой. И наоборот, смотри, у нас в договоре прописано, что если мы не выходим на связь на протяжении 24 часов, залог мы возвращаем. Мгм. Если мы не предлагаем какие-то варианты, которые сам клиент может найти, ну, то есть он находит и скидывает нам, а что вы мне не предложили, мы залог возвращаем. Это значит, что мы не справились с ожиданиями, которые Мгм. на нас... Ну так справедливо, понял, Да, да. это справедливо, да. Такого мы, конечно, не делаем, в плане не возвращаем залог, а не работаем мы плохо. Да, то есть наоборот. По поводу еще риэлтора. Устно одно, на бумаге второе. То есть бывает, что риэлтор может сказать, я комиссию с вас не беру, а потом скажет, а вы плохо услышали. Или бывает такое, что ты подписываешь договор не оказания риэлторских услуг, договор посредничества, а подписываешь ну, просто какую-то консультацию. То есть договор с риэлтором, написано, ну, единоразовая консультация. А в чем вообще суть этих договоров? Агентство, у него есть ряд разных страховок на случай ошибки риэлтора. Если это нормальное агентство, например, я тебе что-то сказал, ты купил или снял в аренду, потом что-то пошло не так, ты попал на деньги, страховая это покрывает. Ну или если Э, страховая не стра- покрывает, то нормальное агентство это покрывает, да. Если же ты подписал договор консультации, непонятно с кем, страховая это не покроет даже. Ну, потому что это не оказание услуги, это просто какая-то единоразовая консультация, после которой ты пошел что-то сделал. То есть Мгм. важно тоже смотреть, даже в работе с риэлтором, на самом деле, почему важно подписывать договор. Потому что ты защищен законом от ошибки неумышленной риэлтора. Ну или кого-то, кто еще там замешан в этой истории. Мгм. То есть это к тому же, как обезопаситься от мошенничества, все договора должны быть адекватные, прозрачные и подписанные, самое главное. То есть, другими словами, ты можешь попросить у риэлтора запросить информацию, есть ли у них страховка, да? Обязательно. На самом деле, в работе с польскими коллегами, когда мы сотрудничаем по их объектам, например, это первый вопрос вообще, который они задают. Вам, А, да? Да, Типа, да, есть ли да. у вас страховка? Да, конечно. То есть это нормальная история. Если условно есть на рынке хорошее агентство с хорошими стандартами работы и оценками, иногда риэлторы, одиночки или кто-то еще могут прикинуться, что они вот именно здесь работают. Да? То есть это можно перепроверить, спросив у агентства. Ну, легче всего, быстрее всего. Это Мгм. ваш агент У вас или... же был какой-то, по-моему, да, Да, даже у нас был. ситуация, что кто-то прикидывался вашим сотрудником. Да, да, все верно. То есть, ну там вообще там странная история. Этот агент работал в другом агентстве, Б, а наше агентство А, да, МОКО. Он сказал, что он работает в МОКО, параллельно работая в том втором агентстве Б. Мгм. И не мы не знали, что клиент есть, не то второе агентство не знало, что клиент. То есть он всю комиссию хотел себе забрать. Мгм. Да и на самом деле не так жалко той комиссии, как ущерба, который он нанес, потому что он более недели там, ну, то ли ничего не предлагал как раз клиенту, то ли как... Ну, короче, клиент начал жаловаться нам на нашего как будто бы сотрудника. Сотрудника, который Понимаешь, да? То есть делаешь. репутационно мы вот как раз в этом моменте пострадали. Поэтому это лучше, конечно, проверять, но это только в том случае, если, знаешь, тебе важно работать с каким-то брендом типа Google или Макдональдс, да, или там вот наше агентство. Если тебе в целом все равно, ну, скорее всего, такая услуга и будет. Спасибо за просмотр этого видео. Верю, что это было для вас полезным, и если так, поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал, и внизу под видео есть форма комментариев. Задавайте ваши вопросы, обсуждайте выпуск, и мы с удовольствием ответим на ваши вопросы.